после долгих мучений я взял такой инструмент, развел и попробуем надеть с помощью него. Получилось. Оп, вставляем на место. Вот он сидит, наш манжетик. Ровненький, четенький, новенький манжетик. Даже этот ТУшный загнали за 99 рублей. Что теперь лишнюю смазку можно удалить. Здесь все равно будет жидкость тормозная. Протереть, промазать манжетик этот, который вставлять будем большой. Маленький у нас так жирненький. Здесь тоже нормально. Все чуть-чуть смазали. Все. Так. Что нам нужно? Нам нужно обычные стяжки и кусок пластиковой бутылки по размеру. То есть мы обматываем эту часть, которая будет входить, и затягиваем. Прям желательно вот пластик этот по краю затянуть, чтобы лишнего ничего не было. Манжетик у нас максимально провалился. Как-то вот так вот. Вот. Теперь лишнее откусить. Кусачки. Не забыли кусачки. Вставляем. Так, возможно, руками затолкать не получится.